буду использовать вот эту программу Little Nav Map. Мне нужно добраться из этой точки до этой, на этот аэродром. Конечно, можно полететь напрямую, забить эти данные в менеджере, точнее в этой GPS сеттингов в самом флайт-гире, но это будет неинтересно и не совсем правильно. Поэтому я буду стараться использовать, ну, не то что близко к реальности, но с какими-то процедурами. Итак, у нас есть здесь отмеченные зоны контролируемые, закрытые зоны и прочее. Я постараюсь минимально входить в эти зоны контроля и буду двигаться следующим путем. Начну выходить по точкам, опорным точкам навигационным с использованием GPS примерно до этого места. Здесь, как видно, есть воздушные трассы V-16. Она прямо направлена на Вормаяк, на острове Ланай. Когда я выйду с этой точки, получается, что здесь я могу напрямую и с хорошей связью ловить этот маяк и двигаться на него. Затем я могу двигаться от него и либо перехватывать вот этот маяк, либо использовать навигацию, либо использовать диспетчерскую проводку. Чтобы выйти мне на вот эту точку и поймать этот маяк, в принципе, можно было бы использовать вот этот вор-маяк. Но проблема в том, что он расположен более чем в 70 милях и не точно показывает, слишком далеко находится. Поэтому достаточно использовать вот эти раз, два, три, четыре точки. И в момент, когда я достигну вот этой точки Гекко, я как раз уже буду на нужном направлении. Все, что мне нужно будет, это просто продолжать движение вперед. Итак, забиваю их в GPS. Dillingham CTAF/Unicom, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Radio Check 123.000. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Dillingham CTAF/Unicom, reading U5. Dillingham CTAF/Unicom, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot request departure information. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Dillingham CTAF/Unicom, departure runway 08 wind 150 degrees, 3 knots, QNH 101 power hectopascal or 29.97 inches of mercury, temperature 26.18, visibility 16 kilometers, clouds scattered at 3,835 feet, Dillingham correct CTAF time 17 power Cessna Niner Zulu Foxtrot end of Golf information Mike hotel. Foxtrot request startup. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Dillingham CTAF/Unicom, startup approved, departure runway 08 QNH 101 power hectopascal or 29.97 inches of mercury, report when ready to taxi.
Dillingham CTAF slash Unicum, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Startup Approved, Departure Runway 08. Dillingham CTAF slash Unicum, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Request Taxi Instructions with Information Hotel. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Dillingham CTAF slash Unicum, taxi to hold short of runway 08, report when ready for departure, squawk 06 Fower 0, you have information hotel. Dillingham CTAF slash Unicum, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot taxi to hold short of runway 08, squawk 06 Fower 0. CTAF slash Unicum, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot ready for departure, runway 08. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Dillingham CTAF slash Unicum, get ready for departure, runway 08. Dillingham CTAF slash Unicum, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot ready for departure, runway 08. CTAF slash Unicum, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot ready for departure, runway 08. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Dillingham CTAF slash Unicum, get ready for departure, runway 08. Dillingham CTAF slash Unicum, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot ready for departure, runway 08. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Dillingham CTAF slash Unicum, runway 08 wind 150 degrees, 3 knots, QNH 101 Fower hectopascal or 29.97 inches of mercury, cleared for takeoff. Dillingham CTAF slash Unicum, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot cleared for takeoff, runway 08. Ветер немного справа сносит. Теперь у меня есть указатель на нужную точку. 9,5 миль. Набираю высоту хотя бы 1000 футов.
начинаю разворот по указателю. Здесь я уже могу включить автопилот. Можно только настроить направление. И набор высоты такой пусть будет. Если смотреть по карте, вот эта точка тут. Получается, я нахожусь правее маршрута. Мне нужно чуть двигаться примерно сюда. Забываю про смесь. Вот этот EGT, важный параметр температуры выхлопных газов, регулируется смесью. Теперь мне нужно только ждать, пока долечу до указанной точки. Теперь самое время заняться настройкой. Маршрут у меня уже проложен. Сейчас я должен добраться до вот этой точки первой. Дальше у меня идет маяк Лунай. 117.70. Он уже настроен. Если убрать от этой точки, то маяка то радиал должен получиться 99 градусов. Когда я выйду вот на эту точку, точнее даже дальше Гекка я не отметил, то получается, что стрелка указателя направления на маяк должна принять почти вертикальное положение. Пока я достигаю только первой точки. Здесь еще есть АТФ маяк 353. Его можно тоже включить, он включен. И можно послушать. Вот его морзянка, он ловит, указывает. То есть где-то в том направлении. И
маяк Луна, и пока молчит. Он мигает, но не отображает дальность и скорость. Мне нужно преодолеть путь вот до этой точки Гекко. Это тоже довольно удобный указатель. Здесь показано отклонение. Одна неподвижная показывает положение самолета, другая точку, куда нужно уйти. Мне нужно чуть-чуть левее. Они совмещаются и направление меняется. Еще пару градусов добавлю. Совмещается еще лучше. Теперь я попадаю точно на пункт Каен. Станция 0,3 от морской мили. Я практически достиг уже этой точки. И сейчас переключусь. GPS переключится на следующую. Все. Теперь у меня идет следующая точка. Это Буке. Я совмещаю вот эти риски. Еще. Еще пару градусов. Градус. И если контролировать этой картой, видно, что я теперь направлен прямо на вот этот фикс. Можно покажет. Когда я буду подходить точки Гекко, я буду входить в контролируемую зону. То есть мне здесь уже надо будет связываться с диспетчером вышки в Гонолулу. Добавить еще, объединить смесь, чтобы EGT был на середине. Это заодно снижает обороты. И теперь внимание, сейчас достигну следующей точки. Точнее, достигну вот этой точки Буки и переключусь на следующую. Она будет тоже управляться автопилотом. А бор моя клонает, теперь показывает удаление 92 мили. И мою скорость отмечает как 99 узлов.
сейчас я окажусь на нужной точке. Можно проверять карты. Да, почти долетел. Довольно точно. Все, теперь следующее. Кеола. До нее теперь 9,4 морских мили. Набор высоты можно прекратить. Прямо на точку. Где-то здесь другой пилот. Вот он тут, прямо на взлетной полосе. Останется выйти только на точку Кипра. Я забыл внести GPS навигатор, но не страшно. Главное, что сам принцип показал. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Dillingham CTAF/Unicorn. You are about to leave this CTR flight current heading and request transition to Honolulu until CTR at 124.800. Вот мне диспетчер сообщил, что мне нужно переключить, что я покидаю контролируемую зону. И нужно для связи переключиться на башню, на вышку Гонолулу. Я это сделал. Вот появилось. Точнее, это не Гонолулу, это другой аэродром, который ближе. Проверка радиосвязи. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Wheeler Departure, reading U5 ATS available at 119.675. Теперь я запрашиваю разрешение на проход через контролируемое пространство. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Wheeler Departure, contact Wheeler Honolulu Approach at 118.300. Все равно нужно переключиться на Гонолулу. Wheeler Departure, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Roger. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kalaeloa Honolulu app/department, reading U5 ATS available at 119.800. Теперь запрашиваю еще раз разрешение. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot request clearance to transition through the CTR airspace.
Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Calais Low Honolulu App slash Department Transition Crew CTR Airspace Approved Squawk Fowler 361 and Iden. Department, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot CTR Transition Approved, Squawk Fowler 361 and Iden. Я пропустил, все уже закончилось. А теперь, по идее, можно внести этот данные в GPS еще раз. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Calais Low Honolulu App slash Department Climb and Maintain 5500 feet. Набираю высоту. Department, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Climb and Maintain 5500 feet. Вот это ближайшее. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Calais Low Honolulu App slash Department Squawk Iden. Calais Low Honolulu App slash Department Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Squawk Iden. В общем-то, это практически не важно. Сейчас я настроен на точку. Ага, вот, все равно получилось. Случай контролирую. Нет, мне показывает на другую совсем точку. Значит, я неправильно что-то сделал с GPS. В общем-то, это не важно. Мне сейчас нужно дойти до этой точки. И, как видно, по показанию вот этого индикатора, я практически направлен на вармаяк Ланая. Вот, я его теперь отчетливо слышу. До него осталось 87 миль.
Гекко, вот он, прямо. Красивая облачность. После того момента, как я дойду до этой точки, я уже могу ориентироваться просто на вор-маяк. В принципе, ничто не мешает мне уже сейчас его выключить и просто ориентироваться на него. Получается, сейчас радиал 98. Вставляю направление и лечу на него. ДФ маяк показывает на него. Я где-то сейчас, где-то вот тут. Теперь моя задача долететь до этой точки. Можно здесь действовать двумя способами, чтобы попадать на нужный радиал все время и быть направленным на него. Либо знать, какой радиал сейчас впереди, на каком я нахожусь, и указывать его для датчика курса. Либо нажать вот эту кнопку. И он будет идти строго на вор-маяк. Пока можно выключить. We'll be right back.
Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Calais Honolulu / Department. You are about to leave this CTR flight current heading and request transition to Molokai CTR at 125.700. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Molokai CTAF reading U5ATS available at 128.200. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Molokai CTAF transition through CTR airspace approved. Squawk item. Так, вот теперь разрешение на проход воздушного пространства получено, и можно подумать о следующем. После того, как я достигну гор-маяка, здесь есть выход 95-м радиалом до пересечения вот до этой точки. Но так как я хочу использовать еще и ИЛС, то скорее всего я буду запрашивать где-то здесь. Но если бы я не использовал диспетчерскую службу, то можно было просто сделать это пересечением радиалов. Если отметить и до этой точки. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Molokai CTAF Squawk Power 361 and item. Получается где-то где-то 25-й радиал. И маяк 115-10. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Molokai CTAF Squawk Item. Molokai CTAF Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Squawk Item. Получается, если бы я двигался без диспетчера, то когда выровняется вот эта планка, и это тоже будет вертикально, то как раз я буду находиться примерно в этой точке. И нужно будет сделать поворот налево. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Molokai CTAF Squawk Power 361 and item. Molokai CTAF Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Squawk Power 361 and item.
отправим прямо на маяк. Есть еще маяк АДФ прямо на линии ИЛС 327. Указывает стрелка, вот где-то туда надо, вот где-то там. Вот аэродром, и где-то здесь, прямо по курсу, расположен этот маяк. Теперь, чтобы он, когда я пойду через маяк, не мешал мне, не уходил в сторону, потому что вот эта кнопка хорошо выводит на маяк, но не от маяка. Я просто включаю, переключаюсь в режим heading и направляюсь его по заданному курсу. Раньше не было, теперь стал появляться морской трафик. Яхты, корабли. Довольно живописно. Так, остаются 6,5 миль. Если я переключусь вот так вот на второй вармаяк, он покажет мне, что до него 37. По мере приближения к вармаяку вот эта стрелка будет отклоняться. Потом, если я буду сохранять курс, то мне снова вернется вертикальное положение. Где-то уже потом уже не видно. И вон слева появилась силуэт острова, до которого нужно долететь. Чем ближе подхожу к маяку, тем сильнее стрелка отклоняется.
меняется довольно сильно уже. Все, теперь я могу выставлять и выставлю тут. Получается, что я сейчас нахожусь немного левее этого радиала и просто буду двигаться в сторону, пока не пересеку. Если когда я двигался к маяку, я крутил ручку выбора радиала, чтобы поймать, узнать, на каком по отношению ко мне радиале находится маяк, то теперь я двигаюсь от маяка и ищу положение от маяка. Ищу правильное положение. Почти нашел. Все, теперь я на этом курсе. Контролировать можно вот этим картой. И, кстати, вот я нахожусь левее радиала, вот он справа, двигаюсь в его сторону. А вот второй маяк. В точке этого пересечения планки станут вертикально. Это сигнал к тому, чтобы поворачивать на ЛС маяк. Чуть правее радиала, это страшно. В принципе, как я покину контролируемую зону и войду в следующую, а дальше уже руководить моими действиями, подходом будет диспетчер. Поэтому мне можно не думать об этом, как правильно подходить. Сейчас будет покинуть эту зону, как только достигну 30-мильной отметки. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Mama Kai CTAF. You are about to leave this CTR flight current heading and request transition to Lanai CTR at 118.375. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Cat Louis CTAF reading U5ATS available at 128.600. Проверим. Cat Louis Airport Information X-ray. Да. Информатор работает. Hi Louis CTAF, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot.
direction through the CTO airspace. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului CTAF, contact Kahului Maui app / department at 119.500. Kahului Maui app / department, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Roger. Kahului Maui app / department, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Radio check 119.500. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui app / department reading U5 ATS available at 128.600. Kahului Maui app / department, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot request clearance to transition through the CTO airspace. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui app / department transition through CTR airspace approved. Squawk item. Kahului Maui app / department. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot CTR transition approved. Squawk item. И теперь я переключаюсь на заранее заготовленную частоту LS Maker и запрашиваю информацию о LS. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui app / department descend to 5,500 feet with heading 774 12 miles to intercept the localizer. Clear ILS runway 02 maintain 3,200 feet until established wind 0 degrees 5 knots QNH 101 power hectopascal or 29.97 inches of mercury. Информацию получил, мне просто нужно продолжать это направление, пока не перехвачу локалайзер. То есть, как только дойду вот до него, но мне диспетчер сказал раньше. Department, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot turn left heading to 72. Теперь нужно активно сдержаться. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui app / department squawk power 361 and item. На самом деле он уже ловит, вот луч находится справа от меня. Вот. Это и показывает карта. Мне нужно, чтобы заработали две планки. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui app / department turn left heading to 69er. Kahului Maui app / department. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot turn left heading to 69er. Поворачиваем на курс 69. Это все управляю в режиме автопилота. Ничего касаться сейчас. Достаточно переключать то, что есть на приборной панели. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui app / department turn left heading to 67. Kahului Maui app / department. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot turn left heading to 67.
путевая кабина. Я еще не достиг. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui / Department. Turn left heading to 65 descent and maintain 3200. Так, ну снижаться теперь надо поактивнее. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui / Department. Turn left heading to 62 descent and maintain 3200. Я еще все равно не достиг этого лучшего. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui / Department. Turn left heading to 59 or descend and maintain 3200. И надо не забывать снижать, обогащать смесь. Кстати говоря, я уже почти вышел на радиал. То, что запотела кабина, даже лучше. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului Maui / Department. Turn left heading 3000 to final runway 02 reduced speed 17 knots. Contact Kahului Maui Tower 118.700 and report on established ILS runway 02. Теперь подтверждаю, что я поймал, перехватил луч. Вот, обе планки появились. И нажимаю вот эту кнопку. Переключаюсь на башню. По этой частоте 118.700. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului CTAF reading U5ATS available at 128.600. Красиво. Сейчас у меня автомат, вот эта кнопка Approach, выводит прямо на взлетную полосу. Здесь обогащаю. Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Kahului CTAF, wind 30 degrees, 12 knots, clear to land runway 02.
Все, получил разрешение на посадку. Вот и вот и и точно направляет на него. Прям. Точнее не бывает. Очень много ветряков. Буквально до момента касания взлетной полосы, до выравнивания, мне не нужно делать ничего в плане управления. Только снижать скорость. И я направлен прямо на АДФ маяк. И прямо иду на ИЛС маяк. Прямо в створ. И вот полоса 0.2. Остается немного. Прямо вижу полосу перед собой. Если в таком режиме продолжать движение, то автопилот может посадить, в принципе, Cessna на взлетную полосу. То есть можно даже не управлять. Но немного ближе я переключусь на ручное управление все равно. Остается немного. Пилот меня удерживает точно на глиссаде, точно по направлению в стволе полосы. Я уже вижу огни системы ПОПИ, они тоже правильно отображают, то есть все правильно. Теперь я отключаюсь от автопилота, беру управление в свои руки. Я иду немножко более с высокой скоростью, чтобы сохранять лучший контроль. Закрылки я использовать не буду. Вес небольшой. Топлива тоже немного. Поэтому этого достаточно будет. Charlie Foxtrot Kahului CTAF, welcome to Kahului, exit runway at first taxiway and taxi to platform. Kahului CTAF, Cessna Foxtrot Golf Mike Charlie Foxtrot Roger.
стоянка небольших самолетов находится тут. Replay stopped. Your controls. Все, полет закончен. Прекрасный авиасимулятор. Обожаю.